привет! Сегодня на разборке вот этот нетбук Asus EEE PK 1015BX. Нужно извлечь жесткий диск, так как он поврежден. Поэтому сейчас я в этом видео покажу, как извлечь из этого ноутбука жесткий диск. Снимаем аккумулятор. Аккумулятор сняли. Теперь отщелкиваем вот здесь заглушку. Здесь шуруп. Откручиваем. Откручиваем все шурупы. Здесь какие есть. Мы добрались до памяти. Теперь нужно отстегнуть клавиатуру. Отщелкнуть здесь клавиатуру. Отщелкиваем защелки вот с этой стороны, также и с той стороны. Так, теперь нужно вот здесь отстегнуть защелки. Также. После того, как отщелкнули клавиатуру, вот здесь вот по краям, нужно отщелкнуть вот здесь вот в этих местах саму клавиатуру. И тогда ее можно снять. Сейчас я поближе покажу эти отверстия. Теперь, после того, как отщелкнули клавиатуру, сразу нужно отстегнуть шлейф. Снять клавиатуру. Для этого приподнимаем и вот здесь вот отщелкиваем контакты вперед. Все, клавиатура снята. Теперь, чтобы добраться до жесткого диска, нужно открутить вот эти все сверху болтики и снять верхнюю крышку. Сейчас я это сделаю. Здесь и здесь. Теперь снимаем верхнюю крышку, отщелкиваем. Отщелкиваем. Вот здесь вот. Здесь приподнимаете отверточкой эти места. И здесь также. Потом отщелкиваете. Снимаем. Сейчас еще. И потом снимаете крышку. Вот здесь я еще шурупик не выкрутил. Здесь тоже шуруп. Отстегиваем тачпад. Вверх приподнимаем. Вверх приподнимаем вот эту
защелку. Вынимаем его. И верхняя крышка снята. Вот наш жесткий диск. Теперь отстегиваем шлейфы и вынимаем, откручиваем предварительно жесткий диск. Вот он держится. И вынимаем его отсюда. Так, этот шлейф сняли. Все. Теперь нужно открутить два шурупа, удерживающих его. Отстегиваем. И его можно вынуть отсюда. Все, жесткий диск извлечен. Теперь сюда нужно поставить новый жесткий диск и собрать все в обратной последовательности. Но клиент сказал только снять его. И все. Назад нового нету, назад сюда ставить нечего. Убираем ноутбук. Я здесь положил все, что нужно для жесткого диска, болтики. Теперь обратно соединяем шлейфа, вставляем их в разъемы. Шлейфы поставлены. Теперь ставим на место верхнюю крышку. Вот здесь вот только нужно перезавести шлейф под низ от тачпада. Сразу его подключаем, защелкиваем, все, собираем, на место ставим. Также закручиваем. Здесь единственное М2 Л6, чуть-чуть подлиннее болтик. Все, закручено, устанавливаем клавиатуру. Не забудьте ее подключить вот сюда. Отодвигаем здесь прижимную пластмасску и вставляем шлейф и устанавливаем клавиатуру. Вот я установил шлейф от клавиатуры и задвигаем, прижимаем шлейф, который идет на клавиатуру. Теперь устанавливаем клавиатуру на место.
все стало. Теперь нужно проверить здесь защелки. Также защелкнуть. И закручиваем теперь с этой стороны болтики, которые выкрутили, где установлен аккумулятор. Ставим крышку на место. Закручиваем здесь болтик. Заглушку. И устанавливаем аккумулятор назад. Ноутбук собран. Жесткий диск извлечен. Всем, кому помогло это видео, ставьте лайк, подписывайтесь на канал.